Весь город обходить с утра не планировали, чтобы посмотреть на следы урагана. Но по центру все-таки немножечко, так сказать, продефилировали. Ну, справок итоговых протоколов писать, разумеется, не будем. Нас на это никто не уполномачивал, во-первых. Во-вторых, есть кому этим заняться профессионально. Во-вторых, ну, некоторые выводы все-таки. Но оперу все-таки нельзя назвать масштабным. Я еще раз говорю, речь только исключительно о центре города. Это вот все, что входит в периметр и вокруг периметра. Это улицы, отрезки улиц. Левицы, Советская, Железнодорожная и Красная, которые составляют такую неправильную трапецию. Они все-таки незначительны, хотя есть. И коммунальники как убедились, или как правильно, или коммунальщики. Ну, в общем, коммунальщики наводят порядок. Кстати говоря, накануне, когда буря только началась, вышел на балкон, во двор не рискнул выходить и снял такой небольшой видеофильм, как она, так сказать, разворачивалась. И тогда уже подумал, проблемы все-таки будут. Так оно и оказалось. Поэтому давайте, предваряя вот эти вот эпизоды о работе коммунальных служб, это видео покажу, а потом несколько эпизодов о том, как последствия устраняются.